Какие программы включать в первую очередь ребенку 5 лет при симптомах ОРВИ в виде сильного надрывного кашля, который усиливается в горизонтальном положении во время сна? Кроме кашля, сильно сопит на фоне отделения густой слизи из носа. Ну, кашель всегда усиливается, когда ребенок ложится, поэтому у нас есть несколько программ и на АП, и на ритме. Чтобы убрать кашель, если прям сильный приступ, вы можете включить программу без кашля на АП. Она убирает прям сильный кашель вплоть до бронхиального приступа, если именно прям захлебывается. И программа «Дыши легко», которая позволит, можно включать ребенку вообще на всю ночь, чтобы он спал спокойно. Я знаю, что при программе «Дыши легко» буквально через 20-30 минут спазмы у ребенка должны начать проходить, и он уже потом ночью спит спокойно. Чтобы он просто мог спать спокойно, запрограммируйте повторение «Дыши легко», несколько повторений в течение ночи, чтобы этот процесс, именно отсутствие спазмов, у него был в течение ночи и дал ему возможность поспать. По поводу синусита. У нас есть две программы, которые связаны с насморком. Это чистые пазухи и чистые пазухи общие. Там включены все частоты, которые идут именно по синуситу и по воспалению носоглотки. Отличаются эти две программы тем, что если это хронический насморк, то есть это уже может быть гайморит, или это уже просто острое состояние. Если у ребенка синусит частое явление, то тогда вы берете чистые пазухи общие. Если это острое состояние, тогда вы берете просто программу чистые пазухи. Но при этом все равно слизь из носа лучше вымывать. Для этого очень хорошо подходит для ребенка особенно такое устройство, как Dolphin. Мне очень нравится для детей и для даже пожилых людей, которые очень капризные, не могут промыть себе нос какими-либо другими средствами.